Привет! Сегодня принимаем в гостях у нас на канале французскую певицу Патрисию Каас и разберем ее интервью. Votre situation familiale? Votre situation familiale. Ваше семейное положение. Какое ваше семейное положение? Она не произносит votre, она произносит votre situation familiale. Votre situation familiale. Буква R выпадает вместе с немым «э». В беглой речи это нормальная ситуация. Une situation familiale, семейное положение. Célibataire. Célibataire, не замужем. Célibataire, холостой, незамужняя. Est-ce que vous avez une obsession dans la vie? Est-ce que vous avez une obsession dans la vie? Есть ли у вас навязчивая идея в жизни? Или, как это говорят, навязчивые состояния, какие-то привычки, от которых сложно избавиться? Une obsession, навязчивая идея. Je range mes ongles, donc c'est obsessionnel. Je range mes ongles, я грызу ногти, donc c'est obsessionnel. Так что это то, что меня преследует, можно сказать. Ranger les ongles, грызть ногти, obsessionnel, фанатичный, навязчивый, неотступно преследующий. Mais sinon, j'aime les chaussures et je suis très pointilleuse. Mais sinon, j'aime les chaussures et je suis très pointilleuse. Но в остальном я люблю обувь и очень привередлива. Pointilleux, мелочный, придирчивый, щепетильный. Et vous avez une devise? Et vous avez une devise? А есть ли у вас девиз? Penser à soi, profiter de la vie, se poser moins de questions. Penser à soi, думать о себе, profiter de la vie, наслаждаться жизнью, se poser moins de questions, задавать себе меньше вопросов. Profiter de quelque chose, пользоваться чем-либо, извлекать пользу из чего-либо. Poser des questions, задавать вопросы. Se poser des questions, задавать себе вопросы. Возвратная частица se. Votre prénom et votre nom, s'il vous plaît? Votre prénom et votre nom, s'il vous plaît. Назовите ваше имя и фамилию, пожалуйста. И снова мы слышим, что буква «р» выпадает вместе с немым «э», и это происходит перед глухой согласной. Вот она говорит «votre prénom», а во втором случае она полностью произносит «votre nom», потому что там сонант «н». Patricia Cass. Patricia Cass, отвечает Патрисия. Bon, je vous interdis de faire des gros plans sur mes ongles maintenant. Hein. Здесь Патрисия шутит. Bon, je vous interdis de faire des gros plans sur mes ongles maintenant. Ну, теперь я запрещаю вам снимать мои ногти крупным планом. Interdire de faire quelque chose, запрещать делать что-либо. Interdire quelque chose, запрещать что-либо. Faire un gros plan, снимать крупным планом. C'est dit. C'est dit. Договорились, говорит ей ведущая. Выражение c'est dit означает решено, по рукам, идет. Est-ce que vous êtes facilement impressionnable? Est-ce que vous êtes facilement impressionnable? Вас легко впечатлить? Впечатлительная ли вы? Impressionnable, впечатлительный, чувствительный. Oui, mais certainement pour des choses assez banales. Oui, mais certainement pour des choses assez banales. Да, но, пожалуй, довольно банальными вещами. Можно ее удивить. Parce que je vis quand même les rencontres, je vis des moments incroyables, потому что я встречаю людей, я переживаю невероятные моменты, incroyable, невероятный. Et du coup, je suis beaucoup plus impressionnée par quelqu'un qui va vous ramener juste une petite rose ou vous faire un sourire, un compliment tout simple. Et du coup, je suis beaucoup plus impressionnée, и поэтому меня гораздо больше впечатляет par quelqu'un, тот, qui va vous ramener juste une petite rose, кто просто принесет тебе маленькую розу, ou vous faire un sourire, un compliment tout simple, или улыбнется, сделает простой комплимент. Выражение du coup очень часто можно услышать в речи французов. Оно означает поэтому.
Вот почему. Причинная связь. Ramener quelque chose, приводить, приносить что-либо. Faire un sourire à quelqu'un. То же самое, что sourire à quelqu'un. Улыбнуться кому-либо. Mais quand vous êtes engagé à 13 ans dans un cabaret de Sarrebruck, vous dites pas aujourd'hui, en fait, j'ai grandi trop vite, c'était trop précoce? Quand vous êtes engagé à 13 ans dans un cabaret de Sarrebruck, после того, как в 13 лет вас взяли на работу в кабаре в Саарбрюкене, vous vous dites pas aujourd'hui, en fait, не говорите ли вы себе сегодня, в самом деле, j'ai grandi trop vite, я слишком быстро повзрослела. C'était trop précoce. Это было слишком рано, преждевременно. Engager quelqu'un, нанимать кого-либо на работу, вербовать. Précoce, ранний, скороспелый, преждевременный. Je l'aurais pas dit il y a 2 ans, je crois. Je l'aurais pas dit il y a 2 ans, je crois. Я думаю, что еще года 2 назад я бы так не сказала. Je l'aurais pas dit, я бы так не сказала. Глагол dire стоит в conditionnel passé и на русский передается с частицей бы. Parce que j'ai pas l'impression d'avoir perdu quelque chose, parce que c'était remplacé par autre chose. J'ai pas l'impression d'avoir perdu quelque chose, parce que c'était remplacé par autre chose. Потому что я не чувствую, что я что-то потеряла. Потому что была замена чем-то другим. Avoir l'impression, иметь впечатление, remplacer quelque chose par quelque chose, заменять что-либо чем-либо. Je vivais d'autres choses qui étaient belles et Je vivais d'autres choses qui étaient belles, et я переживала другие вещи, которые были прекрасны. Vivre de quelque chose, жить чем-либо. Et peut-être qu'aujourd'hui, avec le temps qui passe comme ça, je me dis c'est important de passer ce moment d'adolescent. Et peut-être qu'aujourd'hui, обратите внимание, что снова у нас выпадает буква «р», вместе с немым «э» перед глухой согласной «к» в слове «к». Avec le temps qui passe comme ça, je me dis, c'est important de passer ce moment d'adolescent. И, возможно, сегодня, когда время просто уходит, я говорю себе, что важно иметь этот момент подросткового возраста. Le temps passe, время идет, уходит, проходит. L'insouciance? De l'insouciance, подсказывает как бы ведущая, беззаботности. Où on apprend des choses différentes de la vie, où on ne te met pas tout de suite sur les grandes routes. On apprend des choses différentes de la vie, oui, mais pas tout de suite sur les grandes routes. Ты узнаешь разные вещи о жизни, но не сразу на больших дорогах. Et c'est important aussi de savoir ce qui se passe dans les petites routes avant d'arriver sur les grandes. Et c'est important de savoir ce qui se passe dans les petites routes avant d'arriver sur les grandes. И важно знать, что происходит на небольших дорогах, прежде чем попасть на большие. И вот она почти не слышно, почти беззвучно, еле слышно. Там в конце произносит это междометие «quoi», которое очень любят добавлять в своей речи французы, и которое мы не раз уже слышали и в других интервью, на других предыдущих наших разборах. Ну, оно как бы ничего не значит. Ну, типа вот. Vous êtes arrivé à Paris, est-ce que vous étiez en phase avec ce milieu? Vous qui veniez de province, d'un milieu modeste, est-ce qu'on se sent tout de suite accueilli en phase? Vous êtes arrivé à Paris, вы приехали в Париж. Est-ce que vous étiez en phase avec ce milieu? Чувствовали ли вы себя как дома в этой среде? Чувствовали ли вы себя своей в этой среде? Vous qui veniez de province, d'un milieu modeste, вы приехали из провинции, из скромной семьи. Est-ce qu'on se sent tout de suite accueilli en phase? Ощущается ли сразу, что тебя принимают, скажем, как своего? Être en phase, быть в согласии с кем-либо, гармонировать с кем-либо. И дословно это физический термин «совпадать по фазе». Потом у нас de milieu modeste, из скромной среды, из простой семьи, простого происхождения, не из богатой семьи. Accueillir quelqu'un, принимать, в смысле гостя. Non, c'était
carrément l'opposé. Non, c'était carrément l'opposé. Нет, все было с точностью да наоборот. Un opposé – противоположность. Je me sentais pas du tout à ma place parce qu'en plus, j'avais un accent allemand très prononcé, j'avais un vocabulaire très simple. Я была, je ne me sentais pas du tout à ma place. Я чувствовала себя, наоборот, совершенно не на своем месте. Parce qu'en plus, потому что, помимо этого, j'avais un accent allemand très prononcé. У меня был очень выраженный немецкий акцент. J'avais un vocabulaire très simple. И очень заурядный словарный запас. Se sentir à sa place, чувствовать себя на своем месте. Un accent prononcé, выраженный акцент. Bah, c'était pas des mots. Ben, c'était pas... Non, c'était pas des mots. Ну нет, это были не слова. Ben, опять уже знакомая нам частица, которая употребляется многими французами в речи, и часто тоже можно услышать. En tout cas, c'était le ressenti. En tout cas, c'était le ressenti. По крайней мере, было такое ощущение. Ressenti, ощущение, чувство. Orpheline de mère, puis ensuite de père. Votre frère aussi est décédé. Orpheline de mère, puis ensuite de père. Votre frère aussi est décédé. Вы потеряли мать. Дословно, вы стали сиротой по матери, потом осиротели по отцу. Ваш брат также умер. Un orphelin, il est женский род. Une orpheline, это сирота. Devenir orphelin, осиротеть. Décéder, скончаться, умереть. Est-ce que toutes ces disparitions, en fait, vous ont beaucoup fragilisé ou ça vous a rendu, en fait, plus forte? Est-ce que toutes ces disparitions, en fait, vous ont beaucoup fragilisé ou ça vous a rendu, en fait, plus forte? Эти, скажем, потери сломили вас или наоборот сделали сильнее. Une disparition, исчезновение дословно, ну в смысле смерть, так же как синоним употребляется. Он более мягкий, чем смерть, и здесь я также заменила на более мягкое слово потери, хотя есть перевод и для слова потери отдельно еще. Просто я смягчила в русском языке, так же как у них употреблено в принципе смягченное слово во французском. Fragiliser quelqu'un, делать хрупким, ломким, непрочным, ослаблять. Rendre plus fort, делать сильнее. Les deux. Fragiliser, oui, peut-être inconsciemment parce que Les deux, и то, и другое. Fragiliser, oui, peut-être inconsciemment, parce que je me... Ослабили, да, возможно, бессознательно, потому что я inconsciemment, бессознательно, неосознанно. Parce que je vivais pas le deuil. Parce que je vivais pas le deuil, потому что я не переживала траур. Vivre le deuil, переживать траур, скорбеть. Я уже не обращаю ваше внимание на отсутствие первой частички из отрицания. Ne, по правилу было бы сказать je ne vivais pas, но в разговорной речи, как мы помним, я надеюсь, вы уже запомнили, часто употребляется только pas. Не опускается. Je reportais le deuil. Je reportais le deuil. Я откладывала скорбь. Le deuil, траур, скорбь. Reporter quelque chose. Откладывать что-либо на другое время, переносить. Parce que j'avais en parallèle autre chose. Parce que j'avais en parallèle autre chose. Потому что в это же время у меня происходило что-то еще. Je vivais aussi les moments de bonheur que Je vivais aussi les moments de bonheur que Я также переживала счастливые моменты, которыми я... Que j'arrivais pas à prendre avec autant de plaisir parce que justement il y avait toujours ce parallèle entre une douleur et quelque chose de beau qui se passait dans ma vie. Que j'arrivais pas à prendre avec autant de plaisir
которыми я не могла как следует наслаждаться, parce que justement, il y avait toujours ce parallèle entre une douleur et quelque chose de beau, потому что всегда существовала параллель между болью и чем-то прекрасным, qui se passait dans ma vie, которое происходило в моей жизни. Prendre les moments de bonheur, наслаждаться моментами счастья, une douleur, боль, se passer, происходить. D'ailleurs, à un moment, je me suis dit, mince, est-ce que le succès, il faut à chaque fois le payer par quelque chose de difficile? Et en un moment, je me suis dit, mince, est-ce que le succès, il faut à chaque fois le payer par quelque chose de difficile? И в один момент я сказала себе, черт, неужели за успех всегда нужно платить чем-то тяжким? Mince — это облегченная форма ругательного слова merde, более мягкая, черт возьми. Payer quelque chose par quelque chose, платить за что-либо чем-либо. Malheureusement, les moments difficiles dans une vie vous font grandir, vous font apprendre la vie. Malheureusement, les moments difficiles dans une vie vous font grandir, vous font apprendre la vie. К сожалению, трудные моменты в жизни заставляют вас расти и учат жизни. Grandir, расти. Comment on s'en sort de ça? Comment on s'en sort de ça? Как с этим справиться? S'en sortir, справляться с чем-либо, выпутываться, выкарабкиваться, найти выход. Как найти выход из этой ситуации? La seule chose, je dirais, c'est faites votre deuil. La seule chose, je dirais, c'est faites votre deuil. Единственное, что я бы сказала, скорбите. Ne le reportez pas. Ne le reportez pas. Не откладывайте это на потом. Faites-le. Faites-le. Сделайте это. Peu importe Peu importe, неважно. le temps qu'il faut, mais faites-le. Le temps qu'il faut. Сколько потребуется времени. Mais faites-le. Но сделайте это. Parce qu'à un moment ou un autre, c'est enfui. Parce qu'à un moment ou un autre, c'est enfui. Потому что рано или поздно это пройдет. S'enfuir, убегать, сбежать, проходить. Et ça vous empêche de respirer profondément et ça vous rattrape. Et ça vous empêche de respirer profondément. Et ça vous rattrape. И это мешает вам дышать глубоко и настигает, догоняет как бы вас. Rattraper, поймать, схватить, догнать. J'ai l'impression que vous êtes solitaire. J'ai l'impression que vous êtes solitaire. У меня такое впечатление, что вы одиноки. Solitaire, одинокий, нелюдимый. Je suis solitaire, oui, parce que c'est un métier qui... Je suis solitaire, oui, parce que c'est un métier qui... Я одинока, да, потому что профессия... métier, профессия. Обратите внимание, как она говорит. Она не говорит «je suis», она говорит... Она говорит «suis», также разговорное произношение вот этого «je suis», «ж» сливается с шипящей этой «с», свистящей точнее, и получается «ш» вообще. «suis solitaire», я одинока. C'est le métier qui veut ça, déjà. C'est le métier qui veut ça, déjà. Профессия требует этого, как минимум. Профессия как бы накладывает отпечаток. On a besoin de ces moments de solitude. On a besoin de ces moments de solitude. Моменты одиночества необходимы. Une solitude, одиночество, уединение. Après, la solitude, je crois que je l'ai aussi... Après la solitude, je crois que je l'ai aussi... И потом думаю, что одиночество, я его тоже... Je l'ai aussi voulu, je l'ai aussi... Je l'ai aussi voulu, je l'ai aussi... Я его тоже хотела, я его тоже... Choisi. Choisi, подсказывает ведущая, выбрала. И Патрисия говорит тоже choisi. Ну, типа да, выбрала. Choisir quelqu'un, quelque chose, выбирать кого-либо, что-либо. Je regrette pas aujourd'hui. Et je regrette pas aujourd'hui. И сегодня я не жалею об этом. Не жалею. Regretter quelque chose,
сожалеть о чем-либо. Maintenant, Maintenant, теперь Mais vous avez C'est- fait des sacrifices. vous avez fait des sacrifices. Вы чем-то пожертвовали. Faire des sacrifices. Чем-то жертвовать. j'ai fait des sacrifices, mais encore une fois, c'était un choix. J'ai fait des sacrifices, mais encore une fois, c'était un choix. Я пожертвовала, но опять же, это был выбор. Un choix, выбор. От глагола, который мы уже рассмотрели. Choisir, выбирать. Est-ce que c'était par rapport à mon métier ou est-ce que c'était juste parce que c'était pas les bonnes personnes, parce que c'était pas le bon moment, parce que j'avais peur de ça? Est-ce que c'était par rapport à mon métier? Было ли это связано с моей работой? Ou est-ce que c'était juste parce que c'était pas les bonnes personnes? Или это было просто потому, что были не те люди, как бы встречались не те люди? Parce que c'était pas le bon moment. Был неподходящий момент, parce que j'avais peur de ça, потому что я боялась этого. Le bon moment, удобный подходящий момент, avoir peur de quelqu'un или de quelque chose, бояться кого-либо или чего-либо. J'ai vu vous allez en Allemagne, vous allez en Belgique et puis bien sûr beaucoup en France. J'ai vu que vous alliez en Allemagne, que vous alliez en Belgique, et puis, bien sûr, beaucoup en France. Я видела, что вы ездили в Германию, в Бельгию, ну и, конечно, очень часто во Франции, имеется в виду, с гастролями была. Aller en, ехать в, этот предлог со странами женского рода употребляется. И у нас здесь страны женского рода. L'Allemagne, Германия, la Belgique, Бельгия и, конечно, la France, Франция. Je crois qu'il y a plus de 40 pays. Je crois qu'il y a plus de 40 pays. По-моему, больше 40 стран. Vous aimez bien? Vous aimez bien? Вам нравится? Aimer bien — то же самое, что aimer beaucoup. Любить что-либо, когда что-то нравится. Например, я люблю фильмы ужасов. Les films d'horreur, je les aime bien. Мне очень нравятся фильмы ужасов. Moi, j'aime bien parce que je suis curieuse, j'aime bien... Moi, j'aime bien parce que je suis curieuse. J'aime bien. Мне нравится, потому что я любознательная. Мне нравится. Curieux, любознательный, любопытный. Mais vous prenez le temps de voir les villes, les pays? Mais vous preniez le temps de voir les villes, les pays. Но находили ли вы время, чтобы посмотреть города, страны? Prendre le temps de faire quelque chose. Как бы уделять время чему-либо, неспешно, не торопясь, наслаждаясь, пользоваться этим временем. Malheureusement, non. Non. Malheureusement, non. К сожалению, нет. Enfin, c'est même pas que je le prends pas, c'est que c'est très difficile parce que... Enfin, c'est même pas que je le prends pas. То есть дело даже не в том, что я не уделяю время. C'est que c'est très difficile parce que просто это очень сложно, потому что c'est pas gérable de pouvoir rester toujours 1 ou 2 jours dans un endroit. c'est pas gérable de pouvoir rester toujours 1 ou 2 jours dans un endroit. Невозможно быть в одном месте 1 или 2 дня. Gérable — управляемый, от глагола gérer — управлять, заведовать, распоряжаться, вести дела. Donc, les tournées, c'est pas fait pour découvrir ou C'est pour pas connaissance voyager. du monde, hein? Donc, c'est les tournées, c'est pas fait pour découvrir ou pour voyager. Так что гастроли не созданы для того, чтобы открывать что-то новое или путешествовать. Découvrir quelque chose, раскрывать, открывать что-либо, обнаруживать. Например, découvrir de nouveaux endroits, открывать новые места. Voyager, путешествовать. C'est pour découvrir un public, c'est pour... C'est pour découvrir un public, c'est pour... Это чтобы увидеть публику, чтобы... Il y a, de temps en temps, on a de la chance, et donc... Я de temps en temps, время от времени есть... Ну, она имеет в виду, наверное, возможность. Обрывочные такие фразы у нее. On a de la chance, et donc нам везет, и поэтому... То есть иногда нам удачный случай выпадает. De temps en temps, время от времени, иногда. Avoir de la chance, быть везучим, вести. Donc on peut en profiter, mais en général, c'est quand même plutôt aéroport, gare, salle de concert. Donc, on peut en profiter, mais en général, c'est quand même plutôt aéroport, gare,
salle de concert. Можно воспользоваться этим шансом, возможностью, но в целом это больше аэропорт, вокзал, концертный зал. Обратите внимание, что перечисление идет без артикля. Это вполне допустимо в перечислениях. Et émotion. И эмоцион, говорит ведущая, и эмоции. И также добавляет это слово без артикля к ее перечислению как бы. Et hôtel. Et grosse Ah oui, émotion. non, oui, ça oui, grosse émotion. И отель, и гостиницы, говорит Патрисия. И grosse émotion, и сильные эмоции. Gros — это не только толстый, но и большой, как синоним grand. Gros — мужской род, grosse — женский. А oui, non, oui, ça oui, grosse émotion. А, да, нет, да, это да, сильные эмоции. Et puis dans le futur, quelques bars sans excès. Voilà. Et puis, dans le futur, quelques bars, sans excès, voilà. А потом в будущем, ну как бы после концертов, несколько баров, но в меру. Вот. Un excès, чрезмерность, злоупотребление. Bonne route, bonne chance pour la suite. On était ravis de vous retrouver. Bonne route, bonne chance pour la suite. On était ravis de vous retrouver. Счастливого пути, удачи в дальнейшем. Мы были рады видеть вас. Bonne route, счастливого пути. Bonne chance, удачи. Être ravi de faire quelque chose. Рад, счастлив сделать что-либо. Retrouver quelqu'un, увидеться, встретиться с кем-либо. Одно из множества значений глагола retrouver. Et surtout en belle forme, Merci lumineuse. Et surtout en belle forme, lumineuse. И особенно в прекрасной форме, светящуюся. Être en belle forme, быть в прекрасной форме. Lumineux, светящийся. Merci beaucoup, повторяет второй раз Патрисия. Спасибо, что провели это время со мной и с Патрисией. Если вам интересен такой формат видео, не забывайте подписываться и нажимать колокольчик, чтобы не пропускать новые видео в этом формате, а также другие интересные видео, посвященные французскому языку. И не забывайте, что материалы к моим видеоурокам вы можете найти в моем телеграм-канале по ссылке в описании, а также отсканировав QR-код в конечной заставке видеороликов. До новых встреч! Салют!